Если толща воды постоянно выходит на поверхность, то Ага, она подпитывает ага, эту поверхность ага. биогеном. Таких мест много? Таких мест достаточно много, они формируются из-за ветра, они, так скажем, это зона обвеллинга, так называемая, они формируются, когда ветер таким образом сдвигает поверхность, отгоняет поверхность воды, поверхностный слой от берега, и на его место из-за неразрезанности должно что-то прийти, и приходит снег. А еще бывает из-за разницы температур, да, холодного и теплого воздуха, нет? Воды, холодной и теплой воды. Это не столь большие, не столь столь большие. силы большие, чтобы как-то влиять на циркуляцию. На циркуляцию влияет в первую очередь ветер. Еще есть эффект аппеллинга на экваторе, потому что там силы Кориолиса в разную сторону крутят, и там может быть разгон.